Абзира шимаза телехопшца, айфира джиqob адыратара академия. Пхынгумза жафарза, апсны ацардыра кор академия, а президиум айлатарам пысит. Амш хопштваджа сцара хадын икугылан хазто ашукс акпи азабжаза имепгаз аусура аты. Апсны ацардыра кор академия юнеске жух башукса акпи азабжаз имепнагаз аусура яско ахасабыр бақайцит. Апсны ацардыра кор академия академик Мадзануккой Валентин Кохоне. Ацарауа аусыз дырвулуз атема кой урт рухтакой рынакдзара яцарцуйт. Шуксыбжак ялагдзана, а институт курчы имепган эйвепшим а конференция ква ацарауа ажларбжарби ацара дырат форум ква ирылахун, акип хирбит апсышалы урысшалы астатяква. Апсна ацардыра кор академия акушаква рых пагирчы эйцахара кыкымква атцари айчкарат усура коймя пысуит эйзаку атематикат план инакуршыным. Ана үспе азцарала апсны урыстылыр царадыры кор академия корабжара ацарадыраты ацарадыра техникаты усы цураза айкушахатра аларцараза аусудгуб айлазара шакурхуан. Айлатараджа ахюнткарра ахада идыргалар циргуйту ацарадыра аусх аджера алзаршу азцараква ирлацшавит. Апсна ацардыра кор академия а президент Зураб Джабуа а президиум алахулацвет занырчапхи икуиргылит хыккылаты ахыдзакой урт рыхасабра алзаршу ахши юзыштракой экудыршарц. Москва имя пысит академик Николай Цицин ихцызху а ботаникат бахча пшиню шуксахыдзра язгыз ацарадырат конференция. Хамтаза абахча хыши вежижаба гектар ацанаквит яра Европа абахча козагираста и хаухи ипхядзу. Яра а коллекция фонда джи бежнезкины хана ацеах ква ыгу. Николай Цицин ихцызху а ботаникат бахча пшиню шуксахыдзра язгыз ацарадырат конференция хябхираиман Апсна ацардыра кор академия а президенты хатыпой Сергей Бибе. А юбилейшим япыс зуака излачажаз ацара хадако дырзат. Глует хадыра тараялаху академик Сергей Бибе. Почти год назад мы получили информацию и приглашение на юбилейную научную конференцию, посвященную 80-летию главного ботанического сада имени академика Николая Васильевича Цицина. Это бывший СССР, главный ботанический сад, теперь Российская академия наук. Где-то в 1945 году, сразу после войны, несмотря на все сложности, на все события, которые происходили в то время, несмотря на разруху, руководство страны сочли необходимым о создании Центрального ботанического сада или главного ботанического сада Советского Союза. По указанию самого Сталина он пригласил академика, крупнейшего селекционера страны России Николая Васильевича Цицина к себе и предложил ему организовать вот такой головной институт, который должен был в то время призван создать устойчивые сорта пшеницы для поднятия урожая в стране. Конечно, Цицин был великий селекционер, и сумели они в короткие сроки создать очень удивительные сорта пшеницы, которые являются сегодня золотым фондом для всей России и сегодня тоже, и во всем мире. Ну, кроме этого направления, обычно ботанические сады занимаются собранием флоры и растений со всего континента в конкретные регионы. То есть это собрание растений с целью изучения их, выявления перспективных, полезных форм и видов и внедрения ее в производство для народного хозяйства и для развития экономической ситуации страны. За это время там произошли большие работы. Возглавлял это главный ботанический сад, все ботанические сады Советского Союза, а потом России. Туда входил и наш Сухумский ботанический сад в советское время. И очень были тесные связи, научные связи между нашими учреждениями. И эти связи продолжаются. Поэтому как раз мы получили приглашение, и покорный ваш слуга съездил, принял участие на этом форуме, проходил очень торжественно, очень серьезно, присутствовал от Академии наук
России, академик-секретарь Академии Кирпичников, присутствовал заместитель министра науки и образования Российской Федерации, присутствовал представитель правительства Москвы и так далее. Он на самом высоком уровне. Поздравления от всех и так далее, как обычно при юбилейной конференции. В том числе и мне было представлено слово. Я, конечно, заранее подумал, что нужно преподнести, чем можно удивить Москву. Нам это удалось сделать. Поздравительный адрес, конечно, я не зачитывал, а передал и так далее, но я взял с собой 3 саженца растений до 1 метра, уникумы, которые для Москвы редко, для всего мира это очень редкие растения. Это метасеквоя, глиптостробоусовая. Это растение живое ископаемое, которое было найдено в 1941 году. Обратите внимание, совершенно недавно. И во всех странах мира сегодня произрастают 1-2 растения в коллекционном фонде. Абхазия сумела создать целые монокультуры, лесные монокультуры этого вида. У нас создана на территории Авнилоса единственная в мире аллея из этого вида. Этот вид растений, выращенный в Авнилосе под руководством Лейба, мы преподнесли эти растения и так далее. И все восхитились. Но я обратился, сказал, что это в честь 80-летия растения от ботанического сообщества Абхазии будет высажено здесь. Им это понравилось, мы указали даже, где их посадить лучше всего. Высажены они будут расти на самом видном месте, в партерной части этого корпуса. Там огромный корпус, и у входа слева, справа эти саженцы будут расти. Я надеюсь, что это растение там сможет прижиться и расти хорошо. Мы изучали, во всяком случае, биологию этого растения это позволяет. Но основная цель моя была туда поездка, встречи с членами организационного комитета 7-го съезда ботанических садов стран СНГ. Этот съезд будет проходить у нас в Абхазии впервые за всю историю с 6 по 10 октября текущего года. Мы получили это право 3 года назад в Санкт-Петербурге, где проходил 6-й съезд Совета ботанических садов стран СНГ. Так вот, на этом съезде каждый раз, кроме основных вопросов, один из таких вопросов, где провести следующее. Покорный ваш слуга является почетным членом Ассоциации Совета ботанических садов стран СНГ, имел полное право внести такое предложение, провести этот съезд у нас в Абхазии. Путем голосования мы выиграли 78 голосов, я получил приоритет право провести этот съезд у нас в Абхазии. И мы начали готовиться. Конечно же, огромная ответственность. Конечно же, очень серьезное это мероприятие для нашей республики, для всего нашего абхазского народа и нашего государства. Во-первых, заслушивают отчеты, проделанные за 3 года. Это в 3 года 1 раз проходит в ботанических садах стран СНГ. И намечает перспективы развития науки, ботанической науки в дальнейшем, развитие ботанических садов. И прохождение ее в наших условиях не просто случайно, и не просто так, кто-то кого-то уважил и так далее, и так далее. У нас в Абхазии есть ботанические объекты, которым может гордиться на уровне всего мира. Наш ботанический сад Сухумский входит в реестр международных ботанических садов мира под номером 81. Их около 300 с чем-то ботанических садов, таких официальных, не частных, таких официальных, в том числе есть наш Сухумский ботанический сад, и имеет огромную историю, огромные достижения. Здесь работали крупнейшие ученые советского периода, приложили свои усилия академик Комаров, первый президент Академии наук СССР, крупнейший ботаник с мировым именем, директор тогда Ботанического института Академии наук СССР. Он приезжал в 1921 году, встречался с Андреем Максимовичем Чочевым, общественный деятель, наш абхазский, все его хорошо знают, старшее поколение. И тогда он был директором ботанического сада Сухумского. И вот при этой встрече Комарова с Андреем Максимовичем, с Нестором Лакоба, и тогда Смитской, основатель субтропического дендропарка, по его просьбе
субтропический дендропарк тоже был передан в ведение ботанического сада. С тех пор Сухумский субтропический дендропарк является основной структурной единицей Ботанического института Академии наук Абхазии. Достижение этой субтропической коллекции, этого субтропического дендропарка является и сегодня одним из ведущих в Европе. Имеет огромное значение для социального, экономического, культурного развития нашей Абхазии. Настолько велика значимость этого. Все ученые крупнейшие мира всегда собирались попасть и увидеть эту коллекцию. Сам знаменитый Крусман, создатель 5 монографий дендрофлоры мира, он из Германии приезжал сюда и посещал, и многие снимки из этого дендрофлора вошли в классику, это как его изданных книг, монографии, они вот таких вот размеров, по 1000 страниц и так далее, образцы этого. Многие ученые со всех стран мира приезжали сюда и смотрели. Конечно же, чувствуя ответственность, и наши ученые абхазские делали все для того, чтобы это всегда выглядело на высоте. Сюда приложили силу и знания академик Вавилов. У нас живое наследие академика Вавилова, произрастающее в Сухумском субтропическом дендропарке. Это гордость, это национальное достояние нашей страны. Вот насколько важен наш Сухумский субтропический дендропарк. Гости, которые будут приезжать, они все хотят попасть туда и посмотреть. Вот это наследие, вот это коллекционное наследие. Было создано Международный научный комитет, куда вошли 38 человек, ведущих ученых со стран СНГ, а также в том числе и с нашей страны, с Абхазии. Сюда же мы, как правило, такое у них правило существует, входят официальные представители государств, где проходит и так далее в этой стране. Хотим попросить нашего вице-президента страны Беслана Владимировича Бигба, чтобы он дал согласие быть сопредседателем этого Международного научного комитета. Мы получили уже согласие еще даже полгода назад от Шургалина Михаила Александровича, чрезвычайно полномочного посла Российской Федерации в Абхазии. Но вместе с этим съездом проходит параллельно, а не параллельно, в рамках этого съезда еще проходит международная научная конференция, посвященная юбилею нашего 185-летию нашего Сухумского ботанического сада одновременно. И к нам уже изъявили желание и хотят еще приехать свыше 100 человек. Это огромная нагрузка, но и с одной стороны, но и с другой стороны приятно, что люди хотят приехать, посмотреть, ознакомиться с научным достижением Абхазского ботанического сообщества, нашего института. Мы обязаны сделать все для того, чтобы провести этот съезд и эту конференцию на высоком уровне, на высоком международном уровне. Абхазия всегда отличалась в этом отношении. Здесь проводили и другие международные форумы, так сказать, международные научные конференции, но это особое, я подчеркиваю, особый для нашей страны. Я надеюсь это услышать и руководство нашей страны, они поймут, насколько это очень важно, и направят свой взгляд в сторону решения данной проблемы. Конечно же, они помогут, я абсолютно надеюсь, уверен, что и помощь будет. И организационный комитет работает днем и ночью, не в полном смысле этого слова, не покладая, потому что очень много таких тонкостей. Так вот, была проблема. Президентом этой ассоциации был академик Решетников Владимир Николаевич, академик Академии наук, Национальной академии наук Беларуси. И центр был сосредоточен, Международная ассоциация академий наук сосредоточена именно в Минске. И случилось так, что по уважительной причине Решетников не сможет принять участие в этом форуме. Но как же так без президента, без председателя провести это? С этой целью как раз одна из основных важных моментов поездка на эту юбилейную конференцию в ГБС, там, где почти большинство членов оргкомитета присутствовали на этом форуме. Там созвал я
рабочую группу, совещание рабочей группы, мы обсудили эту проблему. Оказывается, по уставу, может быть, при форс-мажорном случае, значит, председателем может быть его первый сопредседатель. И таким сопредседателем оказался академик Академии наук Российской Федерации Юрий Владимирович Плугатарь. Это директор Никитского ботанического сада, научного Никитского центра, Никитского научного центра Российской Академии Наук. И, конечно же, он дал согласие, и мы эту проблему сняли и решили. Значит, вся эта проблема решена. Дальше были нюансы, там были ученые, секретари этого оргкомитета, с которым надо было обсудить детали проведения всех этих вопросов. Все острые углы, будем так говорить, были сняты на этой встрече. Все согласовано, и сейчас мы имеем полное право разослать последнее информационное письмо всем участникам конференции и членам. Но у нас есть одна маленькое опасение. Должен быть состояться кворум членов съезда. Но сейчас международная обстановка настолько сложна. К нам должны приехать представители Армении и Азербайджана, представитель Молдавии. Будут ли они, не знаю. Я встречался там с Киргизией и с Казахстаном в Москве. Они сказали, мы 100% будем там. А вот с Азербайджаном тоже было получено согласие, что приедут. Но сейчас немного осложнились ситуации. Если ничего не случится, то кворум мы обязательно, я думаю, будет. И съезд будет проведен на уровне. Основные, еще раз говорю, основные цели этого съезда – заслушать отчеты о проделанной работе за последние 3 года и наметить направление на будущее, которое деятельность, научная деятельность ботанических садов стран СНГ. В том числе Абхазия является ассоциированным членом Совета ботанических садов стран СНГ. Ассоциированным членом, потому что Абхазия как республика не признана в СНГ. Поэтому как ассоциированный член имеет полное юридическое право принимать с правом голосования со всеми и так далее. И вот на этом уровне мы сегодня находимся и готовимся. У нас предусмотрено после того, кроме того, теоретической или практической части конференции, работы, экскурсии. Мы покажем, как и в прошлые времена, Рыцарский национальный парк. В программе предусмотрено. То есть мы можем показать растительность Абхазии от начала, от берега моря до самых альпийских поясов. Это всегда представляло для любых ученых, ботаников огромный интерес. Дальше мы покажем уникальные объекты Абхазской научно-исследовательской лесной опытной станции, где в советское время, где покорно ваш слуга трудился в то время, созданы уникальные монокультуры лесных древесных пород, один из крупнейших в мире. Я не буду так уменьшать, или это не пафосные слова. По содержанию, по составу или по, так сказать, значимости эти уникальные объекты, экспериментальные объекты представляют огромную ценность. Один из направлений, сейчас хочу еще раз подчеркнуть, в нашей конференции будет сохранение биоразнообразия растений Кавказа, в том числе и лесных ресурсов Кавказа и Абхазии. Один из таких актуальных проблем современности в Абхазии – это сохранение наших лесных ресурсов. И поэтому все эти съезды обязаны обобщить это все, выяснить состояние сегодняшнее и наметить перспективу развития науки. Уровень подготовки нашей сегодня мы скажем на 70% в смысле организационного вопроса. А так, в научной части мы на 100%, мы можем опередить любого человека. У нас будут там профессиональные доклады. Даже на пленарном докладе у нас есть доклады, которые не уступят никаких докладов, так сказать, среди участников этого форума. Так что у нас, не потому что мы хорошие, у нас огромная традиция. У нас были великие ученые, учителя, старшее поколение. И мы стараемся сохранить их наследие и стараемся, чтобы наш ботанический сад, наш ботанический институт, наше ботаническое сообщество было на уровне, на международном уровне. Поэтому всегда нам нужно трудиться очень много. У нас сейчас мы привлекаем очень много молодых специалистов. У нас несколько лет тому назад мы провели защиту кандидатских диссертаций. У нас защитились 9 человек молодых.
Мы и сегодня хотим продолжать дальше, но, к сожалению, молодежь не хочет идти в науку. Домашнее воспитание не успевает за то, чтобы сформировать нормальное, с нашей точки зрения, с точки зрения разума, сформировать мировоззрение молодых ученых, молодых людей, чтобы их привлечь к науке. Потому что наука – это база существования человека, это основа, это, так сказать, путеводитель движения общества в любой стране, в любом мире, и в современном. И Академия наук наша, и университет наш, Ботанический институт большие силы вкладывают в этом направлении, делая все, что может. Вот то, что нам досталось в наследство, не только сохранить, но и приумножить дальше силами молодых ученых. И на это мы и надеемся. Апсны ацардыры кор академия яцанаква экологии, экономикой Азиныр институт кой шачаты ахндкарат университеты айкуша хатра кор напацаровит. Уйна куршаны пхилгаты аусы цуразы ахыккарынак дзара азгуату пишеда галует анцамта. Айпыларам мёпысит Апсны ацардыры кор академиячы. Делегация напхгара алтун шачат ахндкарат университета ректоры на панцаква аамталы назыкдзо Наталья Фролова. Асас шабзила шабит хараху Апсны ацардыры кор академия президент Зураб Джепоя сгуайтит академия усурачы ихаду ахырхарта куйшырегу урасплыпе ацардыры тусбартаква аусыры цури аймадыры корыбжацари. Ихатуб Апсны ацардыры кор академии шачат ахндкарат университеты айкуша хатра Шрыбжо уртырыбзорана алцшазава аусы цура апхига ишазгуату. А экология института директор Роман Дбар агухра айрпшит ацарадыра знапалаку ацарава ачара царазыкацараз ауску шейчкаху ишхампадабио а диссертация тхелакква рапцара. Наша сегодняшняя встреча и вчерашняя встреча, и я должен отдать определенную дань, значит, и отметить, Наталья Владимировна, вашу активность, деловую хватку, без всякого сомнения, что за такой короткий промежуток времени вы смогли, значит, обойти столько важных институтов нашего государства, обрести знакомство. И благодаря вашему обаянию, конечно же, вы нашли здесь друзей, обрели, так сказать, партнеров, которые будут работать с вами. Да, действительно, значит, Сочинский государственный университет давно имел и соглашение с нашими учреждениями, но то, как за это вы сейчас взялись, это вы наполняете паруса новым ветром, совершенно очевидно. И еще один момент, который я хотел бы подчеркнуть, и вот наша встреча имеет очень важное значение в части, касающейся такого важнейшего аспекта взаимодействия, как подготовка молодых кадров. Любое учреждение, любой институт может рассчитывать на будущее только в том случае, если имеет возможность воспроизводиться в новых сотрудниках, молодых специалистах, которые приходят на смену. И вот эта миссия, она, пожалуй, для нас в нашем взаимодействии, по всей видимости, является ключевой. Вот уже упомянутые здесь диссертационные советы. Мы действительно серьезным образом нуждаемся в такой поддержке, формировании диссоветов, специалистов, которые могли бы войти и в разовые советы при защите кандидатских диссертаций, докторских диссертаций. И в этом мы видим очень важную составляющую нашего взаимодействия. У вас есть замечательные традиции, результаты научно-исследовательской направленности. Я думаю, незазорно будет сказать о том, что вы можете претендовать на право называться научной школой в рамках Российской Федерации, безусловно, относительно того, чтобы говорить и развивать именно экономику в регионе, где есть курортно-рекреационная составляющая.
И так как я являюсь относительно тоже новым руководителем, да, с сентября 2024 года вступила в должность, я как раз сейчас погружаюсь все больше в ту проблематику, как задачи выстраивать, планирование научно-исследовательской деятельности. И здесь я вижу очень серьезные перспективы для нашего сотрудничества, именно регионального, которое отвечает на запросы региональной специфики, связанной, безусловно, все это взаимосвязано, и все, что касается и здорового образа жизни, потому что была, я думаю, коллеги здесь все скажут, что некое разделение в компетенциях города Сочи и Сухума Абхазии имело место быть в советское время. Я думаю, что вряд ли кто-то будет спорить с тем, что, несмотря на жесткость вообще рыночной экономики как таковой, состязаться, основываясь на дружелюбии, значительно приятнее для и ближе к человеческому духу, нежели жесткая конкуренция, которая к нам приходит из других стран. Я думаю, цивилизационно нам это по духу ближе, и поэтому действительно вижу очень серьезные для нас возможности, точки соприкосновения, перспективы. Наш институт экономики и права, конечно же, с точки зрения кадрового составляющего мы ориентируемся в свете заключения договора о взаимном признании научных степеней между Республикой Абхазия и Российской Федерацией, что очень широкое поле для сотрудничества. Нам очень бы хотелось, как от имени своего института и своих коллег, могу сказать, чтобы эта научная школа действительно имела качественный уровень, чтобы это признавалось в Российской Федерации и на дальнейшем, в самом начале пути, в дальнейшей перспективе. И именно вот в этом направлении в первую очередь я вижу как раз-таки экономика, курортно-рекреационная сфера, туризм. Я думаю, здесь рядом и экология, и здоровое питание, они как-то могут быть, кстати, в проектах научно-исследовательских, они могут быть концептуально увязаны. Вот над этим можно поработать. Швейчатвия делегация Аллахузазат глит республика Чаатсарадырт потенциал шахараку убриан их духа ялырка вахархарта курила шайфит. Айхарак геуизат халу экологии из хатабзира хараку афати ра рыхра ау. Убриаган нахала акадарква разыхацарастары ялат шайфит. Планируется создание 2 лабораторий научных, в первую очередь молодежных научных лабораторий. Одна из задач – это привлечь в науку молодых исследователей. Это, в частности, одна из лабораторий гастро-хай-тек. Вторая лаборатория – это лаборатория органического растениеводства совместно с Федеральным научным исследовательским центром биологической защиты растений. Чем будет заниматься эта лаборатория молодежная? Исследованием продукции, исследованием пестицидной нагрузки на продукцию сельского хозяйства, взаимозаменяемость продукции в целом. И в целом это получение органического продукта, который будет внедрен уже в использование в ресторанном сервисе, в ресторанном бизнесе. В целом у нас амбициозная задача в рамках этого проекта – это изменить отношение людей к органическому растениеводству, к продуктам органического происхождения в сторону популяризации в целом потребления продукции органической, что, безусловно, позитивно скажется на показателях по здоровью населения. И проект этот амбициозен, множество запланировано научных исследований вот в партнерстве с биологическим центром защиты растений. Республика, я думаю, так же, как и Россия, глубоко нуждается в подготовке высококвалифицированных кадров, которые бы смогли поднять все то, что было потеряно, там когда-то оставлено. Но нельзя вспоминать и оглядываться на прошлое, надо идти вперед. И зная, какая молодежь идет следом, мы видим у себя в ВУЗе, что молодежь достаточно грамотная, готовая принимать новую информацию.
И реально мы видим, что те, которые, по крайней мере, к нам попадают в Сочинский университет, это ребята, которые не просто получили здесь хорошее базовое образование, они получили ведь для чего-то, они хотят дальше развиваться, и было бы интересно и стране получить обратно этот продукт, скажем, и так, чтобы они дальше развивали страну, а это цветущий край, который сегодня должен вот получить вот такой импульс совместного, продукт совместных усилий наших. Вот это мое мнение. Спасибо вам, что вы нас приняли. Швейчатпе Хюндкарат университета ректоры на Панцаква Аамталы на Зыгдзо Наталья Фролова и нацчна дала чайвит, а уютуйся и фо Ахатабзира и Кобзира и Шанапшуа. Действительно, сегодня Сочинский университет нацелен амбициозно на актуализацию программы развития. У нас есть направления, в которых бы мы хотели преуспеть и развивать исследовательскую повестку. Не во всех направлениях у нас есть хорошие компетенции. И здесь, конечно, мы бы хотели и рассчитываем на вашу поддержку и на совместную работу, на совместное исследование. Одно из направлений, которое нам бы очень хотелось развивать, это современное сельское хозяйство. Вот. Компетенций не очень много, я скажу честно, но у нас есть хорошие партнеры в Сочи. Это Алексей Владимирович Рындин, академик, вы знаете, да, руководитель, да, и друг Сочинского государственного университета, руководитель Центра субтропических исследований. Да. У нас есть Адлерская станция ВИР, Бойко Александр Петрович возглавляет, и тоже у нас очень теплые отношения, мы сотрудничаем, и вот в новом этапе сотрудничества. У нас сегодня развиваются отношения, мы очень этому рады. И вот один из проектов «Школа гастрономии» и органическое растениеводство, органические продукты питания. У нас есть Центр биологической защиты растений в Краснодаре, возглавляет Сатурова Анжела Михайловна, и филиал в Лазаревском районе. Вот это направление. И еще у нас есть институт, вот я сейчас, может быть, правильно не скажу его название, пчеловодство, тоже его на территории Сочи. Мы тоже бы хотели с ними развивать отношения, пока тоже за стол переговоров не садились. Все организации, которые я назвала сейчас и перечислила, они подведомственны нашему Минобрнауки России. И там министр науки и высшего образования Валерий Николаевич Фальков недавно поставил такую амбициозную задачу спроектировать и принять программу развития высшего образования Сочи, которая бы отражала все наше сотрудничество, вот всех организаций, которые я перечислила. Мы эту работу сегодня ведем. И, конечно, хотели бы тоже вас пригласить, Академию, присоединиться к разработке наших проектов, где, безусловно, есть исследовательская компонента большая, вот в части сельского хозяйства. Айпалара ахыркшамта Швейчатпе Хюндкарат университета экология, экономика и Азинер институт, кой айкуша хатрако арнапацарвит, абхилка акытын хамят институты Швейчатпе университеты асыпш айкуша хатрарып жарцарана игу. Тырктула дюзджи аказари от Сарадыр факультета Джияпцу апсо бызши а литература кафедра а студентша апсна от Сарадыра кор академия тайт. А наука эйвепшим аусх корджа аймадыра корыша кургылари рырджяри и рыцарква а Сараква и рылачайфи. Айпалара мепусит айпадырат хасшамана апсна Сарадыра кор академия президент Зураб Джапу ахджинджва бзила шабит хураху язгойти дарарюнага ишаз. Анаюс академия усура айчкаши уя ашак гылары атурых и дырзат гылит. Ихит от Сарадыра ядхалу эйвепшим махырхарта курыла ауси цура ишазахью. Ben şöyle istiyordum. Yakın zahalşo конкретно при хатала sağlık hap tırptıla info haşça. Türkiye'de kalan kardeşlerimiz Şundan çirko info haşça abiyat sağlıcı evipşimi kırkartı kırıva. bu araştırma alanlarında, bilim alanlarında Türkiye'deki kardeşlerimiz Yahilulşa hap sağlık las kraşa Yahilulşa şakıl.
buna katkı sunabilecekleri daha ziyade imkanların olduğu bir şey var. Ara Zipsat Gilogin Haz Şeşide. Biz burada kalanlar, sizin haricinizde burada kalanlar, adamda kalanlar, Şarişın şu, harihal şu. sizin gücünüzün yetmediği, bizim gücümüzün yettiği alanlar var. Ubriyala, ayet kırara. Hara ayet kırara bezis ho. O alanda birbirimize yardım ederek, yani şu anlamda yardım etmek için söylüyorum. Napad arımsa golçki hayır içaharam hara abab sabi hatfa. Bu işe şu mu hahalmu şara hara uygun. Siz biz diye bir şey yok diyor. Kaldığımız yerler farklı olduğu için biz kavramlarını kullanıyorum diyor. Degana halayım haymadır ko. Bizi karşıtakım yaşayacağız. O alanda daha fazla iletişimimizin ve ortak çalışmalarımızın olmasını istiyorum ben. Bugünkü imkanlarla. Atanur sarı bizi izliyor. Ben Atanur'la iyi tanışıyorum, daha önceden tanışıyorum. İzliyor nispa. Ara arda aşba. Am sirhom nas yedit yüz çoğun üniversite dıkazı kalırmayı pıhacağız. Gur kakol bakıdığım. Nas Vyacheslav bakıdığım. Vyacheslav Çelik ve eski Dışişleri Bakanımız var. Ondan Bak sonra nas atkarşıysa geyizbaşa. daha yeni genç kızlarımız var. Bu folklorumuzu araştırmak için, bunları toparlamak için Türkiye'de çokça çalıştık, uzun süre gezdik. Abazaca bir cümle var. Bunu herkes tanıyor. Biz Türkiye'ye gittiğimiz zaman Türkiye'ye bir cenazeye, bir düğüne, bir toplantıya şarkı mı söylüyorlar, bir dans mı var, bizi de getiriyorlar. Yani biz de hani oralarda yaşıyormuşuz gibi, orada kalıyormuşuz gibi geliyordu. Öyle biliyorlardı bizi. Sizde böyle bir söz var, sizden siz olmadan, sizin eksik olduğunuz bir Abhazya'yı doldurmak mümkün değil. Ve niye hani bunu saklamak gerekmez? Biz buradaki olanlar da gerçekten çok büyük başarılar elde ettik. Kaybolmadık, kendimizi yok ettirmedik, biz de var olduk. Onun haricinde de ileriye doğru gidiyoruz. Geriye bugün yeni Cumhurbaşkanımız var. Oraya da yeni gençler geldi, yeni insanlar geldi. Üniversitemiz var. Akademimiz var. Академия, Белостот, Академия Олма, Гирта, Хинкарлыкова, Яхпап, Татарстанlıkov, Uzbekistanlıkov, diğer akademilerle, Rusya'daki, akademilerle, Mongol, Şotokuma, Kitay, Çin, onlarla işbirliklerimiz var, bize sorup da yaptıkları çalışmalar var, bu şekilde işlerimiz var. Onun için bize güvenmenizi istiyorum. Дюзджи университета Джепцо Кавказа бызшакуя культуры рукша анапхкаю фехмидзы боязгойты техах бызфиха традицикуй рикур харириха хари и цахзиб шуактуал размуз цараны шоккулу. Труктулин хо апсо диаспора уйбзены шейлыркау. Хаски шырым убрез гуатану пюнески вежипш пашуксарзы апсо бызфе литературы рукша шартыс. Teşekkür ediyorum. Kitabı faşası şoy. Bizde çok güzel bu gezimiz hakikaten Abhaz dili ve edebiyatı, kültürü, Abhaz dünyasının dünyaya tanıtma evresi oluyor. İlk olarak geldik.
أبري وصل شو سرا حبسوا كلتو حساسوا الدنيا خزر جرزحان شجعوا بحاو بس خسر سمو Birinci sınıfımızı bitirdiler. Şimdi buraya geldiler. تبتدي أكتر خلاص خرجنا أبراش مكان هاي Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Buradaki üniversite hocalarımızı gönderdi. Orada da sağ olsun Atanur Bey dokümanlarıyla her şeyiyle ilgilendi. Biz de görevimizi üniversitede yaptık ve hızlı bir şekilde nihayet öğrencilerimizi bir yıl yani birinci sınıfı bitirdiler, şimdi ikiye geçtiler. Yeni öğrenciler gelecek bu sene şimdi. Abhaz dünyasını bir araya getiriyoruz. Diasporayla Atavatan burası, hep kalbimiz burada oldu zaten. Burayı hiç unutmuyoruz, unutmayacağız ama bilimsel çalışma yaparak geldikleri zaman da yazı dili, ortak yazı dilini yürüttüğümüz zaman da birbirini çok iyi anlayacaklar. Bu bilimsel yolu açtık. Hep beraber yürüdükçe de birbirimizi destekleyerek Abhazya'da çok güzel gelişecek. Gelecek nesillere de güzel bir gelecek sunacağız. Onun için çalışacağız. Var gücümüzle çalışacağız. Ve katkıda bulunanlara tekrar teşekkür ederim. Sağ olun. Аԥсны аҵаарадырақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рхадацәа рнапы аусх ирзааҭгылеит. Ҳџьынџьуаа ирзеиҭарҳәеит иарбан хырхарҭақәа еиҳаԥыжәара змоу аус еицуразы алшарақәа аԥҵахара хьалшо. Ҳџьынџьуаа ираҳауаз аинтерес рыманы иазыӡырҩуан, дара азҵаарақәа рҭиуан. Аиԥылараҿы иазгәаҭан аҵаарадырра аусхкаҿы аимадарақәа раԥҵареи рырҿиареи ишазыхиоу. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аԥсны аҵаарадыррақәа ракадемиа президент Зураб Џьапуа Феҳмит Зыба ҳамҭас ииҭеит Нарҭаа ирызку аԥсуа фырхаҵаратә епос аатомкны иҟоу ашәҟәқәа. Феҳмит Зыба аҳамҭа гәахәарыла ишидикылаз иҳәеит. Насгьы иазгәеиҭеит арҭ ашәҟәқәа Диозџьатәи аҳәынҭқарратә университет абиблиотека ишаиҭо. Аҵаарадырра иадҳәалоу зегьы ирбартә ишыҟало. Абасала Диозџье аҟазареи аҵаарадырреи рфакультет аҿы иаԥҵоу аԥсуа бызшәеи литературеи ркафедра студентцәеи урҭ рнапхгаҩцәеи ҳҵарауааи реиԥылара аҵак ду аманы имҩаԥысит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа шәара шәахәаԥшуан адырраҭара академиа, абри ала ҳдырраҭара ҳаркәшоит. Абзиарас.